когда на этой земле появилось такое понятие, как Абхазия, внимание, в котором Апсуа имели хоть какую-то значимую роль. Вообще, я вам скажу когда. 1921 год. РСФСР захватывает, аннексирует Грузию и создает абхазскую автономию, где главным народом почему-то с какого-то перепугу делает Апсуа. Появляется Абхазия. Сегодня у нас какой? 2022. 101 год назад появилось такое понятие, как Абхазия, в которой Апсуа что-то вообще там решают. А когда грузины на этой земле жили, так же как чеченцы, в доисторическую письменную эпоху. То есть вот когда впервые упоминается абхазская земля, там упоминаются кто? Там упоминаются греки, да, там упоминаются грузины. И там было Абхазское княжество, там было Абхазское царство, где и там писали на грузинском, письменность была. Апсуа не знают, что такое письменность, до 21 года они вообще писать не умели. Там были грузинские царства, где была грузинская православная церковь. Апсуа до сих пор язычники. Кстати говоря, многие на Северном Кавказе думают, что они мусульмане. Да вы поезжайте в Абхазию, вы посмотрите вообще, во что люди верят, там камни священные какие-то поклоняются и так далее. Дальше. Грузинские монеты, грузинские династии Шарвашидзе. Грузинские цари писали на грузинском. Когда писали из одного грузинского княжества в другое, абхазы писали «мы, грузины» и так далее. Это что такое? Это Апсуа так вот стеснялись своей национальности, что они себя грузинами считали до 20 века или как? Покажите мне монету абхазскую до 20 века. Покажите мне церковь абхазскую до 20 века. Покажите мне государство абхазское, где Апсуа имеют хоть какую-то роль и вообще упоминаются именно в государстве до 20 века. Такой эксперимент сделаю, вот небольшой. Единственный народ на Кавказе, который стесняется своего самоназвания. Хотите прикол? Смотрите. Если вы подойдете к чеченцу и скажете «Нохчи», он улыбнется, ему будет приятно. Потому что ты назвал его на его языке. Нохчи. Звучит классно. Чеченец это вот там кто-то назвал, да? А вот Нохчи звучит классно. Если вы подойдете к ингушу и скажете «Галга», это будет классно для него, это будет круто, потому что его на своем языке назвал. Если ты его назовешь ингуш, ну, ладно, прикольно. Это понятно, меня так называют, я так привык. Если вы подойдете к черкесу и скажете «Адыга», ему будет приятно. Он сам будет радоваться, потому что это его самоназвание. Если вы к грузину подойдете и скажете «Картвели», он обрадуется, потому что он услышит, как его, вот, как мама его называла, да? Но, если вы подойдете к абхазу и скажете «Апсуа», 90% случаев он начнет возмущаться и сказать «Не называй меня Апсуа, называй меня абхазом». Задумайтесь об этом, почему они так стесняются своего самоназвания. То есть это вот как русские будут говорить «Не называй меня русским, называй меня Russians».